Как вы думаете, что это такое? Это обман зрения. Он очень красивый. На самом деле я убираю здесь, в этом здании. И как-то я протирала пыль. И я просто шатнула. Он, оказывается, просто шатается. Сам просто сделан из коробок и обклеен обоями под кирпичный лад. Это можно так украсить дома и делать под видом камина. На самом деле это обыкновенные коробки. И наверху на полочке стоит обыкновенный телевизор. Это очень красиво будет, когда справляются свадьбы или дни рождения. Можно туда положить подарки, а также в Новый год положить гирлянду и украшения, и Деда Мороза. И сделать как искусственный огонек. Это будет очень